Мультфильм студии Котофей. Рождество в далеком теплом море. У одной девочки жила рыбка, и она очень ее любила. Однажды зимой, когда приближался праздник Рождества, девочка увидела, как рыбка грустит, и она поняла, что рыбка хочет встретить Рождество со своей семьей. Да, конечно, рыбка об этом мечтала, но для этого должно случиться было чудо, потому что семья у рыбки жила в далеком теплом море. «Я знаю, что тебе подарить», — подумала девочка. И вот, когда девочка отправилась в путешествие к теплому морю, она взяла с собой рыбку. «Плыви к своей семье, милая рыбка», — сказала девочка и отпустила ее в море. «Ура, ура! Случилось чудо!» — сказала рыбка. «Спасибо тебе, девочка, пока!» На глубине рыбка увидела удивительно красивый мир и много других разных рыбок. Рыбка подплыла к другим рыбкам и сказала: «Здравствуйте, я прилетела к вам из северной страны, и со мной случилось рождественское чудо». И рыбки стали расспрашивать про чудо, про Рождество, про северную страну. И рыбка рассказала, какое с ней случилось чудо. Она рассказала про девочку, про Рождество. Это такой чудесный день, когда родился Иисус Христос. Все очень радуются, дарят подарки и наряжают елку, а за окнами летят красивые белые снежинки. А ночью появляется яркая звезда. Все очень ждут этот волшебный свет. Мы тоже хотим Рождество, мы тоже хотим елку. Поплыли ее искать, закричали наперебой рыбки. Нашли стройный зеленый коралл и принялись его украшать ракушками. До самой ночи трудились рыбки. А когда стало темно, наверху засветилась рождественская звезда. Елка засверкала огоньками, и в далеком теплом море наступило настоящее Рождество. Вот такая у нас получилась рождественская сказка.